Всем ку! Сегодня я хотел бы поделиться своим опытом и эмоциями от сборки своего первого кастома, о котором я так долго мечтал. Но прежде хочу признаться, я вам, можно сказать, если душнить, наврал. Это не кастом в полном смысле этого слова, скорее это мод-клавиатура, если выражаться как можно корректнее. Однако нынче любую клавиатуру, собранную по частям, принято называть кастомом. Поэтому я и буду говорить о ней как о кастоме. Так вот, еще много лет назад я загорелся идеей собрать свой кастом, но денег тогда было мало, а тот, кто знает, как выглядел рынок клавиатуры в 2020 году, знает, насколько тогда все было дорого. За самую простую базу под пайку приходилось отдавать под сотку в лучшем случае, а потому я взял себе пусть и простенькую и дешевую, но все же с хотсвапом Hexgears GK705. Да, полноразмерную, да, на браунах, которые начинают кликать со временем, но я был доволен, мне нравилась эта клава. В 2023 году я даже сделал апгрейд, заменил свечи и стабы. Правда, смазка так и не пришла, и от того стабы звенели, но разница все равно была налицо. Звук стал совсем благородный. Раз уж я начал говорить об апгрейде, давайте я расскажу, что я там апгрейдил, потому что это имеет непосредственное отношение к клавиатуре нынешней. Так вот, по поводу свечей. Поскольку дело было уже в 23-м, то и вариантов было просто до жопы. Выбирай не хочу. Поэтому сначала я купил тестер, пощелкал. Линейки отпали очень быстро в качестве основных свечей, банально потому, что я не чувствовал нажатия. И встала дилемма поинтересней, а какие конкретно брать? Слушал, думал, и таки решил брать JVK T1 с проверенным временем ставом дорог T1, тем более, что там тактильность выражена прям очень сильно, и тем более они стоили вполне демократично. За 90 штук надо было дать где-то 30-ку. И не прогадал, эти свечи я переставил уже в новую клаву, настолько они мне понравились. Переходя уже непосредственно к сути. Как говорят умные люди в сообществе клаволюбов, перед тем как собирать кастом, нужно четко понимать для чего и зачем, а главное, если готовый подходящий вариант. В моем случае мне нужна была относительно маленькая клавиатура с возможностью подключения по радиоканалу, а также я всегда прописываю ее и использую нумпад как для работы с программами рабочими, так и для набора чисел. Последний, в смысле нумпад в классическом виде вообще никак не прокатывал, поскольку даже 90% клавиатуры слишком велики, а потому сразу появился критерий полной программируемости, в частности через QMK или VIA. А также после того, как я попользовался короткое время ноутбуком, где F-ки нужно было прожимать через FN, я понял, что F-ки мне все-таки нужны, что в комбинации с требованием о наличии тильды определял форм-фактор 75%. Помимо прочего, хотелось и роллер, и нет, не для регулировки громкости, а для того, чтобы таймлайн скроллить. С этим пониманием я отправился смотреть варианты. Из готовых вариантов не было почти ничего, что не вызывало бы у меня рвотного рефлекса из-за дизайна, кроме разве что одной клавы. AK5075B+, по виду мне прям таки очень зашло. Дизайн кайфовый, клавиш максимум для этого форм-фактора, есть все индикаторы, но там не было ни QMK, ни VIA, а также была ISO раскладка. И это меня заинтересовало. Я посмотрел на это, прикидывая, как можно все переназначить в похожие клавы, потому что все равно выбирать пришлось бы что-то с VIA. Понял, что стандартное расположение FN мне так-то не подходит, поскольку я использую клавишу, которая в VIA называется AirUp, а в ISO раскладке есть левый Shift, как раз короткий, что мне абсолютно не мешает. Зато плюс одна клавиша, идеально подходящая под FN. Ко всему прочему, я решил искать уже Barrybone скиты, и, о чудо, та же самая AK5075, но уже с VIA и все еще с ISO раскладкой. И ясно решил я, беру. С основой определился. Чтобы завершить внешний вид клавиатуры, надо было выбрать кейкапы. По итогу кейкапы решил брать те же, что в свое время присматривал еще для своей прошлой клавы. Вопсет и кейкапов, которые мне и внешне крайне импонировали, и комплект там был такой, что ляжет на любую раскладку, что мне и было нужно. Тем более толщина там была вполне неплохая, 1,5 мм. По БТшке вполне себе, но и стоили вполне себе тоже хорошо. Но свитчи я решил оставить прежние. Почему? Потому что они меня просто более чем устраивают. И они у меня уже были, так что я ничего не теряю в худшем случае, никаких денег.
Если конкретно, то на все, кроме длинных клавиш, а в случае с ISO раскладкой это только пробел Enter и Backspace, потому что шифты оба без стабилизаторов, что меня не может не радовать, я поставил GVK, они же JVIC T1. А на длинные поставил линейки GVK Black, которые тоже покупал для старой еще клавиатуры. Это потому, что с тактильками сильнее слышно лязг стабов, а дорабатывать и смазывать мне их решительно влом, так что хай буду так. В общем, первой пришла сама база. Я был приятно удивлен качеством стабов, они сидели идеально плотно, просто по умолчанию, так как в своей прошлой клаве я для такого же эффекта клеил пластырь. Приятно. Решил сразу собирать, перекинул свечи со старой клавы, ну и да, кейкабы тоже. И так, что выглядела клава первую неделю вот так. Да, это было криво, убого, непрактично, просто колхозно, с плюсом с нумпада вместо энтера. Но даже так разницу в звучании я определенно слышал. Ну и я кинулся прошивать клаву, по итогу я 3 часа пытался прошить клаву через JSON на NCI версии. Пока наконец не додумался найти таковой для ISO версии. И по итогу управился за 20 минут, сделал себе нумпад справа и заменил капслок на Ctrl. Благо из-за расположения FN я все еще могу прожимать его одним движением. Ну и чуть подкорректировал функциональный слайд и перепрограммировал колесико. Через неделю пришли и капы, и клавиатура действительно стала очень круто выглядеть. Плюс, благодаря большому набору, я смог показать всю свою извращенность в плане раскладки. Благодаря большому набору клавиш. Да и сами по себе капы меня порадовали, они довольно гладкие, чего я и хотел. А также и с нормальной толщиной, 1,5 мм. Единственное, что шрифты чуть-чуть отличаются. То есть буквально чуточку отличается толщина на клавише F12 из основного набора и F13 из дополнительного. По итогу, что я могу сказать? Мне нравится, как клава работает, выглядит, как звучит и ощущается. Только в одном она меня прям таки обломала. Энкодер на роллере полное говнище. Его надо вертеть очень медленно, иначе он регистрирует не все движения, что снисходит его полезность почти к нулю. Правда, есть пара моментов, которые я очень быстро исправил, или они мне лично не сильно важны. Первая, клавиатура имеет свойство в рандомный момент промигивать подсветкой в спящем режиме, если не выключить ее полностью. Я подсветку отключил полностью так, ибо в моем дизайне она скорее лишняя, а второе, клавиатура очень слабо прогибается при печати. Хотя и с таким типом крепления могла посильнее, и у конкурентов гибкость лучше будет, но там имха дизайн ну прям откровенно не очень. Подводя итоги второй раз, мне клавиатура зашла. Для меня это абсолютно точно почти. Это будет не последний борт. Ведь мне очень хочется дать второй или уже третий, наверное, шанс линейкам. Да и форм-факторы хочу попробовать другие. В частности, HHKB очень крутой форм-фактор. Я так посидел, подумал, прикольно. Тем более там все расположено по уму, они просто отрезали все от клавиатуры. Ну а пока что это моя повседневная клава. И я доволен. Если вам есть что сказать или есть вопросы, то комментарии открыты к вашим услугам. Я их все читаю. Ну а также не забывайте про лайки, подписки. Спасибо, что смотрели, и пока-пока.